Всем привет! Сегодня мы готовим сироп от кашля из цветков черной бузины. В Древней Греции бузина считалась домашним оберегом, ее использовали в качестве лекарства. А врачи выписывали бузину при сердечных болезнях, во время простуды, для повышения иммунитета и лечения других заболеваний. И сегодня мы приготовим этот замечательный сироп, который пригодится нам зимой. Такой сироп от кашля мы готовим каждый год. Что нам нужно? Нам нужно 20 соцветий бузины. Вот такой. Приблизительно на ладошку. Ничего сложного. Нужно ее сложить в нашу кастрюльку. 20 соцветий. Залить 1,5 литра воды. И это мы оставим на сутки. Настаиваться. Считается, что латинское название этого дерева напрямую связано с музыкальным инструментом самбукой, из которого изготовляется этот музыкальный инструмент. И по латыни он называется самбукс. А еще его называют полая трава, бузовник, пищалка. Но мы его называем бузина. Именно цветы вот этого прекрасного растения, вот наши цветочки, мы сегодня и будем собирать. Так, вот это вот соцветие еще не распустилось, оно нам не подходит. Вот это уже отцвело. Нам нужно хорошие распустившиеся соцветия, вот такие. И вот наши соцветия простояли ровно сутки. Для того, чтобы они хорошо покрылись водой, я положила тарелочку и накрыла их грузом. А сейчас мы процедим наш раствор. Вот такой красивый, желтенький он получается. Вот с этого мы будем варить сироп. А вот это можете засушить и добавлять в чай, по вашему желанию. И что же мы делаем дальше? Дальше нам нужен вот такой раствор бузины с водой. Мы выливаем его в кастрюльку. Добавляем 20 грамм лимонной кислоты. И кило 250 сахара. Всыпаем в нашу кастрюльку и варим до закипания. Наш сироп готов. Теперь дадим ему время остыть. И на последнем этапе мы добавляем ацетилсалициловую кислоту. Ну, или аспирин, как мы его называем. Нужно 10 таблеточек. Пересыпаем в наш сироп. Хорошенько перемешиваем. И даем ему постоять до полного растворения таблеточки. Вот насколько получилось сиропа. Это отличное средство при простудных заболеваниях. Оно жаропонижающее, противовоспалительное и, кроме этого, оно отлично выводит мокроту. Всем до свидания!